Всем привет-привет! Пришло время посмотреть подсказки на новую неделю. Чем ближе к праздникам, да, тем больше хочется какого-то такого, знаете, волшебства, чуда, что-то такое хорошее. Вот. Буду смотреть на разных, наверное, колодах. Ну вот первую, которую взяла, это Таро привидений. Не знаю, почему я взяла, хотя это про прошлое. Но вот нам хочется все же больше чего-то такого нового. Ну, мне, по крайней мере, да, вот по энергиям хочется как-то в новое уже идти. Поставить точку на прошлом. Итак, смотрим энергии. Энергии новой недели. Энергии новой недели. Десятка жезлов. Ну, вообще прям устали что-то там дорабатываете, что-то завершаете, да, много обязательств. Какая-то суета вот здесь вот присутствует, да, всю неделю суета. Скорее всего, надо что-то успеть, надо что-то закрыть. Очень много взаимодействия с другими людьми, как-то договориться. Здесь ощущение того, что как-то друг друга неправильно поняли, да, там, я не знаю, если о встрече здесь идет речь, да, то есть, допустим, я сказала в 6, кто-то понял, что это там на другой день, либо другое время, опоздание, вот какой-то, здесь сумятица идет, непонимание. В последний момент куда-то что-то бежим сделать, какие-то документы сдаем, чего-то не хватает, вот все как-то раздражены, много очень дел навалилось, в том числе вот просто какие-то, знаете, предпраздничные моменты, куда-то сходить, что-то купить, в магазинах давка, много народу, все делают то, что делаем и мы. Вот, и поэтому здесь как-то... Здесь нету раздражения, здесь есть ощущение времени, да, надо успеть, и я почему-то не успеваю. И почему-то вот все эти дела надо сделать сейчас, но потом их отложить нельзя. И одновременно хочется вот как-то завершить какой-то гештальт, и поэтому все получается только на этой неделе. Есть ли еще какие-то энергии новой недели? Рыцарь кубка, да, хочется любви, хочется предвкушения какого-то чуда, да, что-то для себя любимого сделать, да, не хочу ни с кем видеться, не хочу ни с кем говорить, хочу побыть собой, хочу побыть собой. Вот, рыцарь педакли, но такого нет, потому что надо работать, надо работать. Вот что, сейчас мы посмотрим здесь, что вы на этой неделе завершаете, да, что здесь завершается, какие дела, что на вас тут свалилось. Так, аркан отшельника, не знаю, что здесь свалилось. Здесь как будто бы, знаете, по нарастающей как-то собиралась как ком, да, как снежный ком, нарастает. Вот, то ли то, что вы когда-то откладывали, то ли на этой неделе как-то в понедельник что-то отложили, а потом там во вторник другие дела еще появились, надо и в понедельник, я ничего не успеваю, и там, не знаю, докатились до четверга, и прям как это все разрулить. Да, десятка кубков. Как это все разрулить? Ничего не хочу, хочу все бросить. И вот есть такое, знаете, где-то среда, четверг, такое ощущение, что достали все. Ничего не хочу я делать. Оставьте меня в покое. Хорошо. Что еще уходит на этой неделе? Вот как-то здесь, я говорю... По аркану повешено, да, какая-то зависшая такая ситуация. Может быть, на прошлой неделе как-то ленились. А теперь приходится вот все наверстывать. И вот уходит вот это вот спокойствие, размеренность какая-то, да. Невозможно что-то сделать. Здесь... Нужна активность, нужна сила и нужна энергия. Для чего вам нужна энергия? Для того, чтобы вот, принимать решения, да, для того, чтобы решать сложные какие-то моменты, что-то тут разруливать. Что-то хорошее будет на этой неделе? Король кубков. Ну-ка, я уточню, о чем нам тут говорит король кубков.
Хорошее будет только то, что вы сможете как-то справиться со своими эмоциями, да, то есть невзирая на те трудности, с которыми вы столкнетесь, вы все равно сможете как-то совладать. А что здесь за эмоции будут? Что вы сможете? Эмоции связаны с движением, да, что вот куда-то надо бежать, надо торопиться. Возможно, вы сможете себя как-то, знаете, есть такое ощущение, я никуда не успеваю, я задерживаюсь, там, меня там какой-то нагоняй ждет, может быть, опоздала на работу, проспала. И вот здесь такой момент, что как-то останавливаетесь и сами себе говорите, так, надо подышать. Вдох, выдох, ничего никуда не убежит. Я успею, здесь вот какой-то аутотренинг идет, да, вы как-то сами себе внушаете, что успокойся, я везде все успею, все будет хорошо, да, то есть здесь вот про это говорится, что вы сможете совладать со своими эмоциями. То есть да, будет напряжение, да, будет переживание, но вы все равно сможете совладать с этими эмоциями. Еще что-то хорошее будет на этой неделе? Хорошее. Здесь, знаете, как будто бы будет возможность выбора какого-то, но вот вы на протяжении всей недели идете как-то по острию лезвия. Трудная неделя, трудная. Хорошее то, что вы можете выбирать и влиять на себя, на свою реакцию, то есть на свое какое-то отношение. Вот как мне относиться к этой ситуации? Сейчас раздражаться, либо успокоиться, то есть я и так опаздываю, ну и фиг с ним. Опоздаю, зато хоть я буду в спокойном состоянии. Да, то обычно как бывает, куда-то торопишься, хочешь быть вовремя, по дороге еще куча всяких дел, там каблук поломался, там грязью облили, еще что-то, вот, и в конечном итоге ты опоздал, и параллельно еще каком на тебя все вот эти вот негативные моменты притянулись. Поэтому здесь будет выбор от вас, да, впадать в какой-то кризис, вот, либо совладать со своими эмоциями, да. Да, здесь вы как будто бы возьмете, ваш разум возьмет верх. И вот это вот хорошо. Скорее всего, у вас такого качества, возможно, вы за собой не наблюдали. Оно у вас вырабатывалось на каком-то определенном этапе, да, то есть, ну, вот какой-то период мне здесь показывает, что это вот как-то вырабатывалось, и вы уже владеете этим навыком, но вы как будто бы еще не осознаете, вы за собой не замечали. Вот на этой неделе вы заметите, и вам это понравится. Поэтому нам здесь показывают как позитивный этот момент, что вы сами себе будете говорить, надо же, а я и как-то и упустила тот факт, что, оказывается, я уже могу и имею влияние, да, то есть не мной управляет судьба, а в каких-то моментах я уже могу управлять своей собственной жизнью. Опять же таки, в каком контексте? В контексте выбора реакции, то есть как мне реагировать, да, как свое отношение к ситуации, как мне быть. И вот вам это покажется, ну, очень интересным для себя, потому что вы это заметите. Вот это уже стало вашим каким-то навыком. Вы этим уже управляете, и вот на этой неделе, возможно, вы сможете для себя это заметить. Ну, давайте я поменяю все же колоду, мы посмотрим. Но есть же еще что-то хорошее. Почему-то я хочу хорошее, а здесь, ну, просто неделя другая. Хорошая четверка мечей. Хорошее то, что вы сможете отдохнуть, да? Либо, возможно, то, что у вас будут очень яркие сны. И то, что это хорошее, да, аркан суда, хорошее то, что это когда все когда-то кончается, и это тоже закончится. Вот такое вот здесь хорошее. Еще что-то приятное, что-то хорошее будет. Паш кубков. Ну, может быть, какие-нибудь новости здесь будут позитивные такие, но они какие-то мелкие, да. Что за новости здесь будут? То, за что вы сражаетесь, оно даст какой-то результат. Небольшой, правда, результат. Вам придется преодолеть еще какие-то свои страхи, разочарования. Но если вы не будете убегать, да, потому что здесь вот то, что вы хотите,
чтобы оно развивалось. Оно какое-то у вас противоречивое, да, и больше акцент и концентрация идет здесь на негативе. И вы как-то уже, знаете, и не очень-то и верите, что это может случиться. Вот здесь какая-то конкретная ситуация, которую вы себе загадываете, что вы хотите. Но вот вы ее, правда, рассматриваете через призму негативных эмоций, потому что не хотите видеть реальность. Почему? Потому что вы знаете, что как будто бы будет, да, и вам проще придумать как-то, я не знаю, какую-то иллюзию, да, либо и убежать от этой реальности. Будет так, как вы захотите, и то, сколько усилий вы приложили к этому действию. Но почему здесь такие негативные эмоции? Ну, потому что это... Для кого-то это может быть и правда, а для кого-то это просто ваши мысли. Угу. Это просто ваши мысли. Я не знаю здесь чего касается, да, какой-то ситуации. Но она вот как будто, вы знаете, по нарастающей, она еще не перешла в такую активную фазу свою, эта ситуация, она еще вот как будто бы на начальном этапе, да, я что-то хочу, я уже это прикладываю к этому какие-то усилия, но вот, знаете, как-то я что-то делаю, но как-то с опаской. Почему? Потому что и вкладываться много не хочу по причине того, что вот я сейчас вложу всю себя, а потом это не выгорит, да, не получится. Поэтому как-то и энергию свою хочется сберечь. А с другой стороны, здесь говорится, что посеешь, что и пожнешь. Да? Если ты будешь много вкладываться, то и твои плоды, и результаты, они будут большие. И вот здесь и сомнения, и тревога, и беспокойство, и прошлый какой-то опыт разочарования. Здесь все играет вместе. Так как же вам быть в этой ситуации? Туз монет. Дать шанс, дать шанс. Угу. Перестать думать вот в этом негативном ключе. Да? Подумайте по-новому, что вот как будто бы здесь просто вы опираетесь, исходя из своего прошлого опыта. А здесь как будто бы говорится, что вот представьте, что у вас этого опыта никогда не было. Вот, и вы только впервые сталкиваетесь с этой ситуацией. Что бы вы делали? И вот здесь вот ощущение того, что вы действительно прикладывали много усилий. Да? Ну, то есть отдавали бы всего себя. Вот, да, рыцарь жезлов. Здесь нужно мыслить через призму позитивного момента, да. Не нужно изначально себя программировать на какой-то негатив. Вот здесь об этом говорится. Ну, ясное дело, что через опыт. Хорошо, давайте вытащим, не знаю, какой-нибудь совет. Непонятная неделя. Непонятная неделя, помимо того, что... Работа, работа, работа. И как бы я не хотела посмотреть что-то хорошее, хорошее, что это завершится. Да? Какой-нибудь совет на эту неделю? Двойка жезлов. Знаете, вот как будто вы верите во что-то такое позитивное. Дуальность у нас идет. Двойка жезлов, двойка мечей. Будьте как-то вот то, что я говорила, вы умеете управлять своими эмоциями, уже научились. Будьте в какой-то вот гармонии, балансе. Угу. Будьте с холодным, принимайте все решения в холодном рассудке, да, то есть не надо здесь эмоционировать. Если можно не принимать решения, да, то не стоит. Вот что здесь вся неделя, она такая двоякая, как будто бы сейчас не совсем время принимать решения. Но есть, конечно же, такие моменты, которые горят, их отложить невозможно. Вот тогда что делать? Тогда здесь речь идет о том, что нужно завершить, нужно ставить точку, да, так будет справедливо. А вообще будьте по справедливости. Вот слушайте свою интуицию, смотрите на мир открытыми глазами, да, но при этом решение принимайте, исходя из холодного разума. Вот какая-то такая неделя. Благодарю вас всех за просмотр, за то, что комментируете прошлые недели. Говорите, у кого как отыгрывается, я это читаю. Вот. Ну, хочется, да, все время как-то сделать что-то такое приятное. Но я надеюсь, что энергия сменится. И в новом году, да, когда люди будут отдыхать, будет больше позитива. И не помню, либо на этом канале, либо на основном сделаю обязательно расклад на тему новогоднего чуда, да, что какое чудо будет. Все равно в чудеса, ну, я, по крайней мере, продолжаю верить. Не знаю, как вы. Желаю вам всем отличной недели. Всем пока-пока.